Итак, друзья, знакомьтесь, мой новый хромой друг Кседес. Включил зажигание, пробую заводить. Боремся со стуком в моторе. Очень хорошо слышно его и в салоне. Обороты при этом видно, что довольно ровные. То есть газую, обороты набирать без проблем. Пойдемте под капот. Отключил катушку. Вот отсюда идет стук. Выхлоп. Видно, что явно с маслом. Пробуем включить передачу. То есть вот можно поймать момент, когда практически пропадает. Отпускаем, пытаемся тронуться. Пожалуйста. Машина едет. Вперед-назад трогается. Ставлю на паркинг. Обороты возрастают, стук, соответственно, вместе с ними. Глушу. Думаю, этого достаточно для диагностики.